Предположение, которое мы аккуратно выдвинули еще в конце января, о том, что в предвыборный год Путин не сможет позволить себе вторую волну масштабной мобилизации, потихоньку становится реальностью. Это ни в коем случае не значит, что гражданам России можно расслабиться. Это не значит, что сейчас хороший момент, чтобы вернуться на пару месяцев из Стамбула или Тбилиси, улаживать дела на родине. Момент плохой. В любой день ситуация может перевернуться с ног на уши, и наши рассуждения вам ничем не помогут. Но с 15 января, с первой даты, когда предполагалась массовая мобилизация, прошло почти 2 полных месяца. Даже если мобилизация будет объявлена прямо завтра, до лета вопрос ее влияния на ход боевых действий уже закрыт. В ближайшие 2-3 месяца придется воевать теми, кто есть в наличии. Этот фокус дарит ВСУ самую главную роскошь этой войны – время. Весеннюю кампанию можно планировать без опасений, что сторона противника существенно прибавит в живой силе. Не нужно никуда торопиться. Можно спокойно дождаться поставок всей обещанной западной техники, обучить людей, сформировать подразделения, провести боевое слаживание, дождаться благоприятной теплой погоды, когда земля подсохнет и техника перестанет увязать в грязи. Как раз еще и световой день подрастет. И с такими исходными данными переходить в наступление. Если посмотреть под таким углом, становится вполне очевидна роль Бахмута и битвы за него. Появляется ответ, зачем ВСУ всеми зубами держится за эти развалины. Пока идет битва за Бахмут, путинские войска заперты на этом пятачке и больше никуда не денутся. Все боеспособные подразделения будут направляться прямо под Бахмут. Они не появятся ни на каких других направлениях, не заставят ВСУ спешно закрывать дыры в обороне, вместо того, чтобы готовиться к освобождению оккупированных территорий. И тут возникает закономерный вопрос. Если сторонний наблюдатель способен увидеть все то, что я тут описал, то почему этого в упор не видят Путин и его генералы? Почему Путин и его генералы ничего не делают? Почему не пытаются насытить свою армию живой силой, пока есть время? Зачем тупо бросают десятки тысяч солдат на захват Бахмута, который давно утратил стратегическое значение? Да потому что вся эта война с самого своего начала – это политическое мероприятие. И ведется как политическое мероприятие. Первая волна мобилизации стала совершенно непосильным испытанием для политической системы. Она опрокинула общественное мнение, она породила панику, она вызвала протесты, пусть и региональные, и не особо масштабные, но протесты. Пусть эти протесты как пламя из зажигалки, пусть их легко загасить. Но никогда не поймешь заранее, когда это пламя перекинется на сухую солому общего недовольства, и катастрофу для Путина будет уже не остановить. Никакие же фронтовые неудачи не оказали существенного влияния на общественное мнение. Ни провал с захватом Киева, ни отступление из Херсона, никакие дальнейшие успехи ВСУ не произведут эффекта, схожего по силе с новой волной хватательной операции на российских улицах. Насыщение фронта людьми – тот вопрос, где интересы Путина вступают в конфликт с интересами армии. А значит, армия утрется и будет использовать те ресурсы, которые есть. Что можно сказать о Бахмуте, который российская пропаганда называет Артемовском? Особенно интересно, конечно, что товарищ Артем – революционер, экстремист и просто человек с богатой историей борьбы с властью. И сейчас он признается той скрепой, которую совершенно недопустимо разгибать, но такова диалектика путинизма. Так вот, очевидно, что сражение за Бахмут – такой же политический вопрос. Уже сколько было сказано о решительном наступлении российской армии? Уж как вновь всех заставили думать, что есть какой-то план. Но для российского Министерства обороны, для Пригожина, для всех, кто сегодня участвует в боях за Бахмут, его захват – это, опять же, не военный вопрос, а политический. Это вопрос отчетности перед Путиным, потому что Путину нужно принести хоть что-то. Тот, кто принесет, получит бюджеты и полномочия. Кто принесет, будет выглядеть эффективным. О чем нам говорит эта ситуация во всей своей красе? О том, что слухи о миграции путинского режима в сторону воинственного тоталитаризма, мягко говоря, сильно преувеличены. Да, режим этот войну начал, но ведет он ее теми же методами и с теми же ограничениями, каковые у него были в мирное время. Режим очень боится залезть в жизнь граждан, очень боится выпускать войну из телевизора в реальность. Все, кто думает иначе, кто думают, что у нас тут настоящий фашизм, невесть откуда образовался, пребывают в иллюзиях пропаганды. Основа осталась такой же, какой была.
Продолжим. Прогнозирование внутри России сегодня совершенно невозможно. Оно упирается в ментальные особенности одного единственного человека. Зато прогнозирование относительно боевых действий вполне реально. Мы понимаем, что стороны могут, чего не могут, каковы у сторон ресурсы и умение этими ресурсами пользоваться. Целей и задач мнимого зимнего наступления российской армии никто особенно не скрывал. Отодвинуть украинскую армию максимально далеко, на такие позиции, с которых контрнаступление ВСУ уже не будет большой проблемой для путинской армии. То, что было названо масштабным наступлением российской армии, в явном виде началось в 20-х числах января и до сегодняшнего момента не привело хоть к каким-то значимым результатам. Зато потери выросли до безумных совершенно величин. 10 марта медиазона зафиксировала абсолютный рекорд потерь – 1638 человек за 2 недели, более сотни публичных некрологов в день. Это прямое следствие самоубийственных рейдов на Бахмут и ранее атаки на Угледар. Словосочетание «мясной рейд» в этих локациях стало просто общим местом. На вопросе потерь нужно остановиться отдельно. Для этого нужно вспомнить, как медиазона считает потери. Человек погиб, дальше его тело должны обнаружить, вытащить с фронта, доставить в Россию, похоронить и опубликовать какую-то строчку в интернете. И эту уже строчку должны обнаружить журналисты медиазоны. Больше 100 человек каждый день. Это не сколько погибло людей, не сколько даже было похорон, даже не количество некрологов. Это то, что небольшой коллектив маленького издания успевает найти и подсчитать. Если этот некролог прозвучал в эфире маленького городского телеканала или был напечатан в местной газете, или опубликован в закрытой группе бывших сослуживцев, то никогда его медиазона не найдет. Должно произойти очень сложное стечение обстоятельств, чтобы человек попал в эту статистику. Там нет тех, чьи тела закопаны гусеницами танков на полметра под землю, тех, чьи останки навсегда пропали в полях под Бахмутом. Там нет тех, про кого некому чиркнуть пару строк. Добросовестные эксперты говорят, что цифры медиазоны можно смело умножать на 2, если мы хотим оценить количество похорон в России. И минимум на 3, если говорить о погибших в целом. То есть 300 человек в день, 9 тысяч в месяц. Если война будет продолжаться и нынешние темпы потерь не снизятся, это больше 100 тысяч человек в год. Только убитыми? Если учитывать раненых, для продолжения войны в том же духе, путинским генералам в этом году понадобится отправить еще 400 тысяч человек на убой. Эта цифра показывает, насколько фронт нуждается в живой силе и каковы должны быть масштабы новой мобилизации. Не для достижения каких-то целей, просто для продолжения войны. Жутковато. Вернемся теперь к подведению итогов наступления. С точки зрения достижения результата, все, что происходило в последние 2 месяца, закончилось ничем. Сотнями метров и единичными километрами захваченной территории. Разные были утечки, псевдоутечки, прогнозы и предположения. Мейнстримная версия заключалась в том, что Путин поставил Герасимову задачу захватить полностью Донбасс до конца марта. До конца марта 2,5 недели. Но даже задача, которая считалась плюс-минус решенной, захват Бахмута, по-прежнему далека от выполнения. Почему все пришло к тому, к чему пришло? Почему широко анонсированное наступление закончилось, в общем-то, ничем? Это не особая военная тайна. Об этом прямым текстом говорят все публичные участники войны с российской стороны. Причины провала – жесточайший дефицит исправной техники, боеприпасов и обученных солдат. Нытье Пригожина стало такой же славной традицией, как и нытье Стрелкова-Гиркина. Едва ли не каждый день Пригожин стенает и жалуется. Снарядов ему не дают, спецсвязь отключили, из чего мы узнаем, что уголовник безо всякого официального статуса имел персональные вертушки правительственной связи. Просто королевство кривых зеркал, ей-богу. Но дальше. Пропуска везде и всюду Пригожину аннулировали, к столу не приглашают и шлют на 3 буквы вместо снарядов. Проблема у нас продолжается. Это нехватка боеприпасов. Такая моя высокая обеспокоенность по поводу количества боеприпасов. Еще раз повторяю, чтобы не переходить ни на какие личности, необходимо отработать систему. Эта система, надеюсь, в ближайшее время заработает. И хочется верить в то, что боеприпасы мы будем получать регулярно.
может сложиться впечатление, что проблема только у группы Вагнера. Что Министерство обороны нарочно хочет угрохать наемников, чтобы устранить конкурентов за ресурсы и влияние. Конечно, хочет угрохать. В этом нет сомнений. Любая официальная армия хотела бы избавиться от наглого, самочинного генерала и его подручных. Но можно почитать так называемых военкоров. Некоторые из них сидят дома на диване, но некоторые таки реально находятся в зоне боевых действий. Так вот, по их словам, Вагнер не то чтобы как-то особенно разорили, не держат специально в черном теле. Этих ребят просто опустили до общего уровня. На фронте везде дефицит, нечем стрелять и не на чем ездить. Не просто так из обученных артиллеристов формируют штурмовые группы и гонят прямо под пулеметы. Просто от артиллериста без пушки или от пушки без снарядов мало проку. Ситуация настолько плачевная, что в боевые части приходят снаряды второй категории годности, то есть требующие восстановления. И даже третьей категории вовсе гнилой хлам. Но вообще-то дефицит техники и боеприпасов, все симптомы неготовности к наступлению – это не то, что становится известно в последний день. Но не может так случиться, что уже отправившись в наступление, войско вдруг обнаруживает, что у него нет снарядов, танков нет, бронемашин нет и вообще ничего нет. Это же не паспорт, забытый дома, о котором ты вспоминаешь по пути в аэропорт. Даже при том бардаке, что царит в российской армии, вопрос «у нас есть чем наступать-то или нет?» должен иметь четкий ответ. Ответа не имеет и другой вопрос. Зачем вообще было разворачивать большую наступательную кампанию этой зимой, когда заранее было понятно, что она захлебнется? Причем захлебнется банально из-за отсутствия средств ведения войны. И, видимо, хорошей гипотезой будет то, что на самом деле с 24 февраля 2022 года ничего не изменилось. Никакие выводы не были сделаны. Никаких людей, которые на хотелку Путина могли бы ответить «нет, это невозможно», рядом с ним не появилось. Путин хочет наступления, Путин получает наступление. Чем закончится такое наступление? Несущественные детали. Провалы ненаказуемы, наказуема нелояльность. После обзора того, что может или скорее не может сделать российская сторона, время поговорить о перспективах контрнаступления Украины. В начале нынешнего года Украине были обещаны рекордные пакеты военной помощи. Сотни единиц бронетехники, бронетранспортеры, БМП, танки, легкие колесные бронемашины с мощными пушками, зенитные системы. Полный список вооружений современной армии. Почти ничего из этого списка на линии фронта мы пока не увидели. Почти все имело даты поставки март-апрель. Март уже случился, поставки уже начались. Михаил Подоляк, советник Офиса президента Украины, говорит о наступлении в мае. С этими прогнозами согласны военные аналитики. Именно к концу апреля, началу мая украинская армия накопит достаточно военной силы, чтобы начать возвращение территорий. Чтобы отобрать у Путина то, что он поспешил объявить своим. Прямо сейчас украинская армия выполняет задачи подготовки к наступлению. Она изматывает противника, заставляет его сжигать ресурсы на достижение идеологически важных, но практически бессмысленных целей. Уничтожает его живую силу, что в отсутствии мобилизации становится нерешаемой проблемой. Если украинское наступление начнется в мае, то обнаружится, что российская армия совсем не та, что была в феврале, даже чисто количественно. Что российская армия совершенно исчерпала наступательный ресурс и сильно ослаблена в плане обороны. К чему мы подходим в итоге? С одной стороны, сейчас очевидно самый кровавый этап этой войны. Ежедневный счет жертв идет на сотни человек. И никто не говорит о том, что эта страшная кривая как-то пойдет вниз. Перед нами настоящая Первая мировая. Массовые пехотные атаки на укрепленные позиции. Артобстрелы, гибель целых батальонов за продвижение на 100 метров. За руины хрущевки, за точку на карте. С другой стороны, все говорит о том, что весна нынешнего года повторит осень прошлого и станет временем радикального перелома. После чего Путин, хочет он того или нет, будет вынужден принимать политические решения. С такой интенсивностью боевых действий, с такими потерями невозможно держать войну на периферии общественного внимания. Политические решения будут даваться тяжело, но с каждым днем все ближе выборы, а значит решать все-таки придется. Скорее всего, не вовремя и в недостаточном для войны масштабе. А мы с вами будем наблюдать, как режим вертится на сковороде, поет соловьем и ходит в присядку, надеясь скрестить ужас ежом, самосохраниться как информационная автократия, но оттянуть поражение сталинскими методами заваливания противника телами.
Главное, на чем ставит крест такой характер войны, на всех попытках ее рутинизировать. Вернуться в 2015 год, когда что-то происходит, вроде кто-то где-то воюет, но вроде как и может и нет. Нет, впервые в истории путинского режима случилось нечто настоящее. Случилась проблема, на которую нельзя просто забить. Просто подождать, пока она сама рассосется, как коронавирус. Тут придется что-то делать, как-то решать. Тут ситуация может сильно ухудшиться в любой момент. А все, что мы точно знаем про этих ребят, решать они не умеют. Умеют ждать, но не действовать. До завтра.